печальнее, наверное, чем повесть о влюбленном эмигранте. Она любила Бродского и Канта, а он глушил абсент в сырой таверне. Она ему изматывала нервы, но он любил ее, любил безмерно. Ее немного дерзкие манеры, прозрачность кожи, совершенный профиль, соблазн Венеры, кисти Боттичелли. Неужто он влюбился в самом деле? Но он в Америке, она в Европе. Она проснется в полдень, сварит кофе, разбудит мужа и подкрасит глазки. А хэппи-энд бывает только в сказках.